Ну что, всем привет, друзья, всем добрый день, у меня ночь, ну вы знаете почему. Мы продолжаем проходить GTA 5, так, и у нас миссии за, мать его, fucking Trevor, хотя можем переключить их за Франклина, у нас есть убийство за Лестер, но я, ну блин, этот дебил меня уже достал, и сейчас нахватит этому Лестеру голожопому помогать. Так, Мартин нам звонит. Тревор! Мартин! I've been thinking about it, and I'm not quite sure if I'm ready to accept an apology. Where is my wife? Patricia doesn't want to speak to you. And frankly, neither do I. I will find you! Okay. Well, I'll put some coffee on then. I'll see you soon. See you soon. Кстати, зачем он реально взял трубку? Он же мог просто по этому вычислить. По телефону. Он же там весь в связях, весь такой. Вот, я думаю, для него это бы проблем не составило. О, стоп, пацаны, нужно этот, яркость немножко убавить. Ну, сейчас загрузка пойдет в миссии. Чё здесь? Не понял. А чё здесь нужно? Ну, я пришел на бэшечку. Чё дальше? А, вот так вот лучше. Ну, я пришел на бэшечку, чё дальше? О, смотрите, смотрите, какой хук. Ой-ой-ой, ты левша? А, уже не левша. Нихера себе, даже не знал, что здесь реально можно стекло выбивать. Наверное, наверх, наверное? Или я что-то не могу дупля дать? Может быть, наверх нам реально? Наверное. Оба. Да, скорее всего, нам наверх. Иди сюда, мразь, тапка. Здесь какой-то трупак, наверное. Или нет? Что это за хата? Мы какую-то, похоже, поджигали. Ну да. Они все здесь похожи на наркоманские хаты. Ой, Майкл уже здесь. План дело. Босс, какой-нибудь мудак. Nice place you got here. Oh, yeah. It's easy to mock, isn't it, huh? Cheap and fucking easy. But, this... Сыт, блядь. This here is my place, and my work paid for my place. All right, relax. I was just being sarcastic. Yeah, well, don't be, all right? Because the world doesn't need any more sarcasm. It's the blight of the age. Yeah, I get the point. You? You don't get the point? You're like every other asshole. You made a bit of money. Asshole. So is you. A turd. Got news for you. I was always a turd. No! You weren't, man. You were something. But now, man, you know, you're like this place. You're a shell. Go fuck yourself. Are you some kind of pure morally justifiable asshole? What, because you're totally psychotic, somehow it's okay? I'm honest, all right? You're the hypocrite. Oh yeah, you're a fucking hero, so far above it all. Oh yeah, well, I'm not above ripping open your fucking chest to see what's replaced your heart. Rip it open! See what's there, baby, because I'm ready. Hello? Oh, debil. Ladies, ladies, what's up? Fuck off! Listen, I'm sorry. But we've got a problem. Government funding thing. We need you to investigate a research lab upstate. It's about terrorism, the big one, nerve gas, biological terror. You're a terrorist. Attacks? Listen, you'll need some fairly standard gear. Boat, tandem rotor heavy lift helicopter, truck, weapons. Ого, опять какая-то подготовка будет. Chopper alone will set you back a couple of mil. Oh, no worries there. Trevor here, he just came into a lot of money. Is that sarcasm? Oh, you're fucking A right at sarcasm. You fuck. A few weeks ago, I was happily retired, sulking by my swimming pool. My psychotic best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made, honest mistakes I made over a decade ago. We, вот это отношение. Our little posse are flat fucking broke. But hey, let's go out and spend $2 million on a tandem rotor fucking chopper so I can go steal nerve gas from fucking terrorists. Michael Bombanula. Fuck. But sarcasm is all I fucking got. Sarcasm. And a room full of you cunts. Yes. Woo. Welcome back, man. It is the old you. Yeah, yeah, yeah. Well, we gotta go. It's been great, but Dave here's got a Pilates class. Now, так просто угоним. You keep us way out of this thing. Bye-bye. Ох, как этого я хочу замочить этого ледис, блядь. Ох, какое она мудила. All right. I'll give Lester a fucking call.
Тайтл Голожопый Лестер только уже с Фанкмем работает. Полито Бэй. Да мы угоним этот, блин. Давайте уходить с этой квартиры, вонючей, обоссанной, блядь, мочи. Фу, какая же гадость этот Тревор, блядь, надо передать цены. А, кстати, вот, можно было через магазин зайти. Аптечечку. Нет, не нужно. Так, а Майкл и дальше на этом. О, да, доломали. Ну, я знаю, в этой пустыне, как бы, поломанная дверь в стекле. 6 км ехать, вы что, издеваетесь, вы серьезно? Это в Лос-Сантос? Нет, это не Лос-Сантос. А, это, по-моему, там, где мы... там, где Франклин встречался с этими богатенькими мудаками, которых мы машину угоняли. What now? We got a funding problem. So we need a job. Before the jewel store, you talk about a score, a bank in the sticks. А почему просто не угнать? That's the one. I'll get on a bus. Да блин, ну это такой бред. Зачем нам, я так понимаю, нам нужно ограбить банк, чтобы купить самолет, чтобы ограбить, грубо говоря, ну, украсть газ. Чего, блядь? Ну это так и есть. Поезд. Law enforcement extort money from all the weed farms, whorehouses, meth kitchens in the area. Какая стандартная машинка у Майкла. Кстати, смотрите, интересно здесь. Видите, она пылью покрывается, типа, из-за местности. Офигенно, вот это классно продумано. Смотрите, машина нормально едет, мы ее еле-еле догоняем. И он по-любому максималочку не едет. Давай, наша машина сейчас... Смотрите, сейчас нахрен. Ты, блядь, в жопу, дебил дурной. Че ты выезжаешь, конченый? Really people. Да, это эта местность, видите, это эта трасса, объезд. Прикольно, прикольно. I don't give a shit what I wear. No. If you don't give a shit, you wear clean clothes that fit. So yours are all... Вот это мы близко были, видели? A little wacky. Whatever's in the shop is what I get. Jesus, what is this? It's not an absence of taste, T. It's the... О, видите, кстати, вот эти вот? Это специально, чтобы звуки такие издают, видите? And then there's the... Когда край подъезжает, это специальные звуки, чтобы водители, когда едут по трассе, не заснуть, типа, если они начинают засыпать и съезжать с трассы, колесо попадает на эти вот бугорки, и звук издается, и от этого водители просыпаются. Хипстер. Тревор хипстер. Хипстер Тревор, да. Даже такая мелочь продуманная в этой игре, это прикольно. Common hipster affliction. О, мы уже здесь. Так, а это мы куда подъезжаем? Водку брать или чё? Или классно грабить банк? Чё-то не понял. Maybe you're not a classic garden variety hipster. You're what the hipsters aspire to be. The bus stops up here. All right. How long does it take us to get out here from LS? Не понял, убраться из Лос-Сантоса или что? Вот это долго этот автобус ходит. Come on, man, knock it off. What? Блять, псих. Какой конченый этот Тревор. I'm gonna break your fucking fingers, you don't knock that shit off. Well, please, all right, you'd alleviate the boredom. Ah, finally. Finally. Ой, там уже какие-то забияки сидят. О, эти китайцы ищут Тревора, нет? А, это Лестер, все правильно. А, правильно, из Лос-Анса. Этот автобус шел из Лос-Анса сюда. Я представляю, как этот автобус долго едет по этому, по этой трассе. О, красота.
I will go to the front of the bank, clock the entrance. If the paperwork's correct, the alarm will be a relic. We should be in and out before the local PD knows what's happening. Мы уже ограбим банк? Мощно, мощно. И подготовки никакой не нужно. Без плана и без наема всяких бомжей. Опа. That's the entrance to the bank. Nothing special. Take us around back. Okay. Классно, мне нравится такой закат. No one should pay attention to us back there. I like it. Yeah, the place is remote. It's got the right amount of foot traffic. This'll do. Foot traffic, да. It's not ideal. It's gonna cost more to break that system than the score is gonna pay. Well, we're gonna have to find a new score. No. This is the score. What are our options? It's a dumb idea, but we could trigger the alarm. See what kind of response they throw out. That is a dumb idea. Hey, you heard the man, all right? Shoot the sucker. Ага. Давай стрелять, сильно вызываться. Так, ну это тоже прикольно. Кстати, прикольно заправки наблюдать. И максимально, это, так сказать, в инвизе. They've dispatched four cars in 60 seconds and more on standby. And it isn't even 30 Victor shots fired. Oh, this is a real headache. What do you got on the clock? 40 seconds. This is Toledo Security. Any updates on the Code 30 Adam? Backup ready to mobilize. This is not normal. The response is out of proportion. Cops in this county are dirty. And the alarm just went off on their piggy bank. Опа, копы. Откуда? This is them. What is that, a 67 second response time? Yeah, минута. More in the wings. Bad cops, garden dirty money. Fuck how many? We can take this. Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness. О, смотрите, здесь полицейские машины другие. Не такие, как в Лос-Антосе. Это хорошо, что есть. Это типа, ну, так в реальной жизни и так здесь. Вот она тревога. Checkpoints, searches? Fuck this! I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair. Hey, wheelchair or not, we're still faster than your ass. Не понял. I'm not gonna outrun a cop. We've gotta go. We're going. Не понял, о чем мы едем? А, они у всех документы проверяют. Раньше Майкла. Там мы это сейчас сделаем. Мы сейчас на байку вообще, до, ну блин, до офиса, это же Лос-Антос. Нет, ну блин, не Лос-Антос, до Лос-Антоса отсюда вообще, наверное, километров, блин, 12-15. Прям как в жизни. О-о-о, на этом байке сейчас вообще можно гнать. А где наши? О-о-о, да они далеко, пацаны. Они на этом Лексусе меня точно не обгонят. Главное, чтобы я сам не обогнался. А смотрите, эта полоса прям... идеально для мотоцикла. Они... мотоциклы и так. Мотоциклы и так получается нахрен мелкий. О, смотрите, это короткий путь. Нет, не короткий. Ух, бля, съехал. Пошли в жопу. Бля, был короткий путь. Я на него выехал, а потом почему-то съехал. Я просто по карте смотрю и не знаю, куда немножечко, так сказать, сбиваюсь. О, здесь опять будет короткий путь. Блядь, я его просрал. Нет, не просрал. Блядь, просрал. Куда я поехал? Я дебил. Бля. Ну все. Ну все, пацаны, я просрал короткий путь. Здесь его типа почти и не было, этого короткого пути. Я просто дебил. Это нормально.
Это нормально, будем сейчас переигрывать по ходу эту миссию, потому что мы Майкла не догоним. Зачем эти соревнования, если я за этого еще и просру, типа, ну, данную миссию нужно будет проходить, это будет вообще зашквар. Но мы сейчас догоним его, смотрите. Сейчас. Я смотрю по карте, где есть короткий путь какой-то. Ёб, нихуй. Нихера себе. Так. Майкл Тауни. Мы его догоняем почти. Let's go. 2 километра еще осталось. Мы должны его сделать. Мы реально сейчас на мотоку можем где-то сократить так, что он не сможет. Шарите? Опа. Вот так вот, например. Опа. Видите, мы проскочили. Он должен был затормозить, чтобы в машину не въехать. Ну, я бы, конечно, если бы играл за Майкла, то я бы въехал. Так, давай. Блин, ну... Вот это, блядь, как я не убился, я не знаю. Вот это вот так, пацаны, это карма была. Я смеялся только что мы обогнали, уже все выиграли. Бац, и все. Вот она, карма. Ну как я там немножечко, блин, задел, и все. Все, здесь прямая трасса, километр остался, они раньше приедут. Суки. А, да, я вижу их фары. Че, мне заново будет нужно будет переигрывать? Ну, там вообще была миссия постарайтесь приехать раньше, по-моему. В задании было. Мы сейчас раньше не приедем. Я хорошо, что не нужно будет переигрывать. Ну, навык вождения у Майкла лучше, так-то, если по справедливости. О, да. А здесь не моча случайно, You know, I don't want you to get hungry and moody, right? Then you're gonna be making the wrong decisions. Man, I've been making wrong decisions my whole life. That's how I ended up here. Ну да. Bon appetito. Да он нас мочой не ешь. Trevor, what is that? What's wrong with you? That's just a what? An eyelid. That's probably not even human. Unless that gas station job. Gentlemen, some plans for your attention. А, вот да, план. I'm gonna stay here a minute longer than I have to. Это свинья. So I think our little experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through. That means you gotta face the cops head on. Dirty cops. The dirty cops head on. Head on. Man, I don't know. Well, you'll be prepared. Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals. I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here. Anyway, you won't be outside the bank too long. Polito Bay is, well, it's a bay. So you're a street away from the water where Franklin can be waiting in a boat to get you out of there. Franklin подключает. This is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your FIB paymasters. Fine. We need personnel? Just a gunman. He'll be taking on the cops with you, so my advice, choose someone good. Think about my buddy's chef, okay? Consummate professional. Ну давай, берем этого шефа. Sure? Ну да. План Б. Да, у нас особого выбора больше нету. Выбрать участников, раздобыть снаряжение. Снаряжение. Michael, you reach out to Franklin, Trevor. You do what you do. Roger that. I'll call you when we're ready to move on this. You want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but you know, me casa, su casa. I'll get a motel, thanks. Why don't you show? Fine, I'll give you a ride. Какой ужас, какой это драйвер, блядь, это же. Это пацаны типа. О, нажался, блядь, смотрите. И обрыгался здесь. Класс. Вот эта комната у Тревора, это чуть-чуть лучше. У нас в общаге были условия чуть получше. Чуть-чуть лучше, блядь.
Странно, да, действительно странно. Здесь все в моче, в рыготне. Я представляю, что там в холодильнике. Он говорит, странно. Да, что-то вообще не странно. Так, давайте выполним еще тогда как раз миссию за... Опа, Франклин как раз нам звонит. Franklin, buddy, what's up? Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie. Some angry motherfuckers. I found where they stay, man, and I've been following them. Okay, well, it's gotta be the O'Neill brothers. What's left of them. I'll pick up Michael and we'll come to you. T, hey, man! Простите. Да, мы как раз за Франклина сейчас переключимся и выполним заказ Лестера в этом, в Лос-Сантосе. О, да. Не, стоп, где он вообще находится? Что он здесь делает? А, нам нужно разобраться с этими дебилами. Преследуйте братьев у него. Нихера себе, я хотел просто миссию выполнить. А он уже с... Да какой мини? Их вообще немного. Hey man, me and Chop on these punks. We're coming up to WH, north of Chumas. All right, the O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo, when one of your roomies told them that you was gone. Okay, so, if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right? Shit, I guess. Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, we're going to attack right off. Блядь, ну ты дебил, чё за дебилы ездят, блядь, на этих машинах? Yeah, I'm just about holding on to the road. We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business stealing pricks on the road. Ох, здесь можно улететь. Can you, like, get on it? Cause these dudes is rolling hard. We're 5 minutes out from the chopper. Alright. Да эти дебилы вообще какие дебилы гонят. Блин, у меня же есть способ, чё я не юзаю? Моим колёса пробьём, блядь. Странный лень. О! Все, и Тревор не понадобился, смотрите. Братья О'Нил хреновы. О, капот. Давай нахрен перед душем передавим. Иди к машине. О, выносливость повысили. Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed? They dead? Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Опа, а здесь Тревор уже на вертушке. Don't worry. Incoming. ТБ из аэродрома. Моментальная миссия. Только переключился на Франклина, все. Блин, какой у него... Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important. These men don't like me, and they know we're back in the Sandy Shore, so... Here she is, the biz Ellie. Remember, я понимаю, блин, ладно. Ну, типа, наверное, двухкрылый этот вертолет нельзя достать, поэтому нужно купить. Это я так понимаю, потому что двухкрылый реально нам здесь, ну, не встречался еще самолет, поэтому нужно купить. И если эти дебилы ФБРовцы хотели от Майкла и Тревора, чтобы они выполнили задание, то они сами могли бы забеспечить этим. Хотя у них, наверное, там все записано. Типа, если они кому-то дадут вертушку, то им у них будет проблемы. Потому что это все, что они подпольно делают, задание дают Майклу и Франклину. В сердце не вкладываешь. Синик. Так, мы уже, по-моему, где-то на месте. Да. Вон месте. Управление, да? За неоплату. А чё он... Michael, you don't wanna help, you can get out right now.
Господи, этот вертолет летит как хочет. Я типа упускаюсь вниз, он вниз упускается, а потом поднимается. Смотрите. Ой, все, наконец-то нормально. Опа. Так. О. Тепловизор. Гуд, это олени. Так, стоп. Это все живность. Где эти дебилы? О, стоп, это Франклин? Бля, это Франклин был? Все, за холлоу, так сказать. Так, и последний остался. Где это мудила последний? Хорошо, что здесь есть тепловизор, реально. Пацаны, без тепловизора. Check the river. Ну, я смотрю речку. О, да, смотрите, дебил. Все. Бля, подбили. Ох, и мразь. О, я смотрите, я могу на Чапа. На Чопа. Давай, Чап. Чоп. Или Чап. Не понял. Куда он бежит? А, это он нас ведет? Все, я понял. Это нас сам Чап ведет. Чоп. Я понял. Я думаю, что это такое, что я бегу, а он нихера не управляется. Сейчас загрызем, сейчас за яйца схватит его, смотри. Где ты, мразь? Так, наверное, нужно переключиться. О! Стоп, он выбег. Давай. Угандошить этого мудака. Блядь, да мы же догоняем его. Че нажимать нужно? Да блин! Короче, нужно походу за этого, за Тревора. У нас же есть снайперка. Пиздец. Молодец, Чоп, красавчик. Хвалю, братик. О, поверьте, Франк, на бляха, как мне сложно на этих вертушках приземляться. Это какая-то жесть. Хилли-билли. Опа, немножечко покосим. Я так и не научился подбирать, короче. Точнее, летать. Ой, собачку тоже. Странно, собака не боится вообще. Полетели. Back to the airfield. Good. Давайте возвращаемся. Вся команда снова вместе. И Чоп с нами. Good. Metal death shack. So how you guys doing? Well, we're alive. Hey, good work down there.
Да, это долгая история. Господи, сколько имен. Да, возможно, это они мстили. Возможно. А, еще нужно идеально, блин, приземлиться. Good, good. Coming to land. Все. О, хорошо приземляемся. Good. Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town. Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in. See you back in Castle Phillips, Mike. Yeah, thanks for the warning. Saying thanks for the warning. Да, пацаны, все, мы на этом закончим. Вот такая получилась тоже серия. Интересная на миссии. Необычные, прикольные. Мы сохраняемся. Вот. Вам спасибо за просмотр. Не забывайте про лайк, про комментарий. Сегодня выйдет еще одна серия ближе к вечеру, как всегда, где-то 10-11 часов. Вот. Ну и все, на этом у меня все. Давайте. Про лайк, про подписку не забывайте, кто еще не подписан. Чао, бомбино. Пау.